Прием. Рядом стоит кто-то, прям хрипит, забивает все, блядь. Очень близко кто-то, понимаешь. Если прислушиваться, даже все разбираешь, что говорит. Блядь, близко кто-то. Костер, корректив, пожалуйста. 2-й, 3-й, 5-й район, ответьте. Приглашаем на чистоту. Район 2, 3 и 5, костер и корректив, прием. Ну ладно. Нету никого. Так, мужики, откуда все? Бармалей из Брянска. Всего доброго, всего хорошего в вашей компании. Пока. Давай, ну тут чуть выше там, 305. 305, думаю, кто там, а там этот ветерок с Тамбова, думаю, откуда же это доносится, они там стоят, компания. Ну, они что же, мощные все станции. Ну, откуда же доходит эта вся скрежетня. Это-то ветерок тамбовский, еще сколько. Коллектив там стоят, сразу придет. Да, Сергей, будь здоров, всего доброго тебе, спасибо. Спасибо за компанию, здоровья тебе пожелаем. Слушай, ты ответь, костер коллектив. 2-й, 3-й, 5-й районы, коллектив станции костер белый, это ответьте, прием. Что-то проскочило, что-то там, кто-то то ли хотел, то ли передумал, что-то там появилось и исчезло. Костер коллектив, 2-й, 3-й, 5-й район, ответьте. Блядь, по ящику ничего путного нет там. Ой, иди смотри, и тут, и здесь и особо. То хоть бы, может, по ящику что-то посмотрим, блядь, нихуя нет, все что-то такая. То политика, то, блядь, Америка там выбирают, ёб, нахуй бы оно своим, блядь, ума бы дать, они заебались с этой Америкой, блядь. Какая хуй разница, кто там будет, ни лучше, ни хуже, один хуй так же будет. С утра до вечера, блядь, круглые сутки, это Америка, ёб твою мать, и два их там долбоёба там, блядь. Так, костер коллектив, пожалуйста. Своего ума нихуя никак не дадут, они, блядь, туда лезут, нахуй не нужны. Костер коллектив станции на приеме. Костер 21. Так, костер. Кто-нибудь подальше есть? Доброй ночи. Костер. Арматура. 1 прием. Костер, арматура. Курская. Прием. Так, арматура 21. А еще кто был? Ладно, остановимся. Так, ну, арматура, говорят, тут местная станция. Здравствуй, рад тебя слышать. Поприветствую, громко, сильно. И 21 тоже на больших плюсах. О, ну, местная станция тут как бы не в сравнении. Ну, точно даже некоторые снова пробивались. 21 Донецк, костер, поприветствую. Ну, все время обоюдка была с земляком тут. С арматурой тут она как бы рядом станция работала. Ну, некоторые снова пробивались, достаточно неплохо. А так объективного рапорта пока, ну, сильно станция работает, больше пока ничего не скажу, 21. Так, ну, ребят, слушайте, это будет коллектив. Кто у нас? У нас Брянск отошел. Испытатель. Испытатель. Потом кто у нас? Разведка. Ригонда. Саш, ну, наверное, передашь хоть на арматуру, хоть на 21-го. На твое усмотрение, Саш. Пожалуйста, работайте, ребят. Спасибо. Высокочастотный спектр, да, потом там это самое, на уровне с ним там 21-й присвоился. Да я вот и на 21-й рапорт, я его послушаю, потом рапорт ему предоставлю, потому что человек обидится, и правильно рапорт дам. Значит, я передам, значит, это самое, на Колю, на разведку, на Мариуполь. Коля, разведку, Мариуполь, а тебе троечка. Анатолий, спасибо, я приветствую. 21, также арматура. Я прослушал оба радио. Ну, громко, я не знаю, меня очень сильно два радио закрываете частотку. Вот, на плюсах. А вот что 21, что арматура. Волноха без показателя.
Доброй ночи. Разведка, Мариуполь, Саш, тебе привет. Так, вот. Приветствую, ребята, 21-й. Мы с Валерой Арматурой уже встречались. Толя, сейчас испытатель, ты меня 100-120 отработал. В конце только на 100. На 120 не выходило, и на прием ты перешел. Ух, и ты прошел. Прямо таким местным числом. Но у меня картина наоборот. Арматура пробивался через 21-го. Но я не успел крутнуть приемник. Может, арматура не точно друг на друге стоите. Потому что арматура тоже у меня всегда в местном числе. 21-й сейчас я его читал свободно, арматуру с трудом. Отвечает, давайте, Олег, на тебя сработал на арматуру. 21-й тебе, давай включимся. Да, поприветствую на частоте, ночь добрая. Радиостанция «Костер», арматура, испытатель, разведка, радиостанция «Регонда». Ребят, ну что, первая позиция у меня радиостанция «Регонда». Радиостанция «Разведка», ребята, переменным успехом, оптика 120%, прямо без подъемки, по 115%. Работаете очень крепко, громко. Радиостанция «Костер» 5.9 110%, до 112 станций выходит пиковое прохождение. Радиостанция «Арматура» 110% у меня, вот, 110% пиковое прохождение. Испытатель Анатолий Тюрска 105%, 107% станция работает. Это 21, город Донецк, 5-й район передачи. Ребят, всех приветствую на частоте. Пожалуйста, радиостанция «Арматура», 21 Донецк, на прием. Так, спасибо, доброй ночи. Ну, «Костер» без рапорта, на плюсах. Значит, вторая позиция у меня. Регонда, разведка и 21. 9 плюс. Ну, у всех частотная характеристика разная. В основном средняя наверх, качество хорошее. Разборчивость 5-базная, антенна в комнате 311. Так, испытатель у меня 5-9 покачивает, третья позиция, но из девятки станция не выходит. Это арматура. Так, на кого там «Костер»? За кого? Я даже не знаю. Давай будем звать кого-нибудь. Компанию мы сейчас спросим, там может еще будет. 20, ну сильно работаешь, наверное, вот. По громкости даже трудно, просто Валера работал, это местная станция, как бы, и то было слышно. Очень громко работаешь, так же, как и из местных. Из местных чисел, да, 21 Донец, такая громкая модуляция, насыщенная, сильная. Сильно принимаю, ну, сигнал я не проверяю, нет у меня этих показателей, а по уровню звука очень громко слышу. Да, я спрошу, может, кто еще там подстроился за это время. Есть еще на частоте? Коллектив станции «Костер» прием. Сигнал, пожалуйста, говорите. Союз. Ты сейчас уже... Это не модно. Сейчас капиталисты какой тут профсоюз. Они тут все позахватили. Ну, я не громко слышу профсоюз. Чуть больше 8 баллов. Тихо почему-то говорить. Он-то сигнал вроде плотный, а вот звук вы либо там тихо говорите, может нельзя громко мешать кому-то разговаривать. Тихо разговаривайте, профсоюз. Ну, по громкости скажу, 8 баллов вот так. А так сигнал-то сам по себе плотно несущий. Профсоюз, не знаю откуда, ничего не сказали. Профсоюз железнодорожников или там автомобилистов. «Костер». Поприветствую, слушайте, коллектив будет. Ну, давай, Толь, с тебя, потом ребята с Донбасса там. Разведка, Регонда, 21 и Валера закроет. Валерка закроет. Потому что два испытателя работает.
Да, Володя. Я, значит, хорошо 21-го получил, я ему рапорт не даю. А не давал рапорт, а сейчас вот даю рапорт. 110% девятка с плюсами, громобойно у меня отработал. Индикатор тут закрывает хорошо. Так что качество отменное, четко, красиво. Что касается 21-го, на Донецк это я рапорт дал. А потом Союз у меня 8 балликов прошел, процентов 70 где-то. И тихо что-то говорит он. Наверное, там спать кому-то, разрешает спать кому-то. Вот. Я так не даю никому спать, потому что я в своей комнате работаю, они спят в других комнатах, так что вот такие дела. Ну, значит, Союз по громкости я тебя не очень громко. Давай свою бочку, ты не сразу. Вот так ты там слышал радиостанцию Союза? Давай рапортуй. Ты там Белоруссия там не пропадает у тебя, прием? Нет, Толь, не пропадать. Немножко потише, немножко погромче. Вот небольшие перепады есть, а так вообще капитально работаешь. Я прослушал профсоюз, но очень слабо. Я 7 баллов я больше не слышу. То ли он там шепчет, то ли что, ну, в общем, с натягом, короче. С натягом там пару слов выхватил профсоюз, по-моему, профсоюз разведка. Мариуполь на Волнока принимаю. Вот таким раскладом. И микрофончик я по группе. Саш, тебе прием. Да, принято, профсоюз принято. Я то же самое слабо принимаю. То же самое слабо. Станции пока там не разбирал, потом пошла станция, выходить начала хорошо до 8 баллов. И ты на прием перешел. Профсоюз Ригонда, тоже 5-й район, побережье Азовского моря. Слушайте, 21-го. Да, спасибо. Радиостанция «Профсоюз» поприветствую. На частоте «Ночь добрая». Работает 21, город Донецк, 5-й район передачи. Значит, по несущему сигналу 105%. Ну, по громкости, ну, это, видать, да, ну, потихоньку разговариваю, станция, вот, потихоньку, то есть, как бы, ну, не заметил я такое, что там придавленная модуляция, просто человек тихо разговаривает, может там мешает кому-то там что-то, это, может спать там, ребята. Да, вот по несущему сигналу очень громко я принимаю, оптика у меня 120%, по Донецку, по 5-му району 105% я принимаю. Вот, и, ребят, сразу на коллектив 73 я подошел, поздоровался. Вот, 73 вам крепкого здоровья, благ, удачи и до будущих радио. Я на арматуру передам трубочку, рапорт послушаю вот, от профсоюза. И от меня 73, ребят, с чистого эфира дальней связи, пожалуйста, арматура 21, прием. Так, пока. Значит, я тоже буду отходить ко сну, наверное. Костер больше не подключай. На весь коллектив всего доброго. Профсоюз 5-8. Это Курская арматура. Антенна рамка в комнате. Несущий не контролирую. Качество хорошее. Средние наверх частоты. Но не громкая речь просто. А так 5-8, 311, антенна в комнате. Это арматура Курская. Пожалуйста, как нас слышите? Группу закрываю. Прием. Да, послушаю. Дети спят. Полтретьего ночи. Что тут орать-то, блин? Так, я вкратце тоже контроль. Вот по-простому. По-рабочему расскажу. Значит, арматура. Костер 21. Царь-гора. Первый костер. Громко ушел. Арматура 21. 3 станции отработали. Город Самара. Самарская крайне. Вот 3 станции работают очень здорово. 8 часов прием. Ригонда,
Разведка испытателей. Часть убирается всех. Да. Принято. Принято всем профсоюз Самарская губерния. Принято все. Ну что, спасибо. Ну, дети спят. Дело такое, время-то такое, детям надо отдыхать. Не больше, да. Если условия, конечно, не позволяют, там громко говорить, как же, конечно, так и надо поступать. Спасибо. Доброго здоровья, спасибо, что слушали. На Самару 73. Всего доброго. Минутку, ребят, я включу.